Так, у нас сегодня будет с вами необычная практика. Мы с вами сегодня будем слушать богинь. И вот у меня люди спрашивают, что значит служение богам. Это значит приобретение в себе определенных качеств. И есть, соответственно, разница. Ну, то есть приобретение в себя определенных качеств. Богу и богине можно служить только тогда, когда вы ее как бы прочувствовали через себя. Находим землю. Тема, довольно общее слово, женственности у нас сегодня будет. Женственность через чувствование, слушание богинь. Через служение им. Будем промываться и ихними потоками. Пожалуйста, нашли землю. Мысленно просим защиту рода в практике покровительства и учительства. И купол около себя, цвет того Бога, к которому ближе. Соответственно, если вы с богиней общаетесь, у каждой из богинь есть свой муж, да? Находите землю, ощущение ногами земли. Пожалуйста, большее внимание ощущениям. Не образом, не картинкам, именно ощущениям. Любовь, уважение земле, весь опыт до этого, который за неделю проработали, отдаем. Магуш Баба Яга Мара. Пойдем сейчас по стихиям. Через богини или к богиням через стихии. Земля, любовь матери земле. Магуш Баба Яга. Матерь земля, прими мои старания, прими мою любовь, прими мои дары. Возьми меня на служение, передай мне свои знания, любовь земле. Макуш, Матерь Макаш, хранительница знаний земли, возьми любовь мою, возьми, прими меня на служение, передай, пожалуйста, знания, которые я могу сейчас принять, любовь земле, и как бы всасывайте, принимайте землю в себя. Находим себя лежачими на земле, любовь земле, и как бы втягиваем землю в себя, втягиваем. Кому как удобнее, кто-то лицом, кто-то спиной, кто-то сидит. Пускай каждая клеточка ваша примет внутрь себя землю, знания земли. Кто-то, может быть, захочет кушать землю. У каждого свое восприятие. Слушайте себя, чувствуйте себя. Магуш,
Макуш. Доверие себе, Матерь Макаш. Эти богини, они все наши матери. Макуш. Зимун. До проявления как Зимун, вернее ее тоже часть материальная. Про Матерь Мара это Сидунь. Магуш. Кто-то чует, видит землей, кто-то видит бабушку-старушку, кто-то, ну, как бы ходит около дерева, еще как-то представляет птицей совой. Ищите свои чувства, ищите свои способы познания, ищите свои, не знаю, там, способы восприятия, ищите себя. Ищите свою внутреннюю богиню, ищите мать, ищите свою суть, которая вам ближе всего. Магуш. Любовь матери. Любовь матери. И в себя приняли и поели. Если выходит что-то из вас, отдавайте камни. Отдавайте камни как опыт, как застарелые знания, как непройденные уроки. Отдавайте камни в землю, из грудины. Отдавайте камни из матки. Все отдавайте. Может быть, камни на пояснице висят. С поясницы отдавайте. Просите, Матерь, прими мой опыт. Отдавайте. Может быть, кто-то с груди. Из груди выливайте. Отдавайте. Из груди отдавайте камни в землю. Находим себя как мать, причем возраст здесь не важен. Наличие детей – это внутреннее состояние матери. Землю впитали в себя, камни отдали. Выталкиваем через горло. Все, что нас сковывает, все, что нам мешает быть собой, все, что нас заставляет быть чужими, все это выталкиваем из себя. Лептите птицами. Становитесь, вытолкнули кто-то, становитесь птицами, летите к птицами, к вашему дереву. Летите к птицами, к вашему дереву родовому. В клюве отдавайте знания от Макоши. Спускайте по дереву зерна. Спускайте по дереву зерна. Землю приняли. Каждая на своей стадии, каждая общается по-своему. Слушайте себя. Макуш, Мара, Баба Яга, Баба Яга. Спуститесь к основанию древа. Клювом нащупайте нить. Родовая нить бабушкиных знаний, бабушкиных, прабабушкиных, служение Бабе-Яге. Клювом нащупайте нить, начинайте нить тянуть. Позовите Бабу-Ягу, Бабу-Ягу рода. Просите, матушка, разреши мне принять родовые знания и наставь на их применение. Через землю, через нить найдите матушку, бабушку. Бабушку рода,
сводную Бабу-Ягу знаний всех женщин. Баба-Яга рода, Баба-Яга вашего рода. Принесите ей подарки, принесите ей любовь, может быть, крики принесите, может быть, переживания перенесите. Переживания она как воду сольет к корням. Вопросы задайте, то, что беспокоит, скажите. И принимайте уроки. Принимайте уроки, ответы на вопросы. Теперь будем древо богини, богов собирать на основе древа нашего рода. Знания приняли, поблагодарили. Сидим около родового древа у корней. Ищем веревку, большую толстую бечевку. Берите ее когтями, когтями птичьими. И тащите, тащите эту веревку когтями птичьими. Это дедушкины знания, это дедушкины знания, всех дедов знания рода. Вытаскивайте, вытаскивайте эту веревку, толстую бечевку, зовите Велеса. Велес, Велес, Велес. Сидите на веревке у корней и зовите деда, ведущего вашего. Деда ведущего рода, деда Велеса. Поклонитесь, положите зерна, которые взяли от бабушек, зерно, которое взяли от макуши, будучи птицей. Скажите, я зерно принесла, дедушка Велес, разреши мне стать хранительницей рода моего. Наставь меня, как мне охранять, как мне хранить, оберегать родовые знания моего рода и моего мужа. Или как мне найти мужа, знания которого я должна оберегать буду. Поклонитесь и любовь, и дары. У кого гордыня сильная, у того не получится. Но надо постараться. Рут, Велес, Велес. Вот здесь мы начинаем с бабьей личиной работать. Бабьей личиной бестолковые, которые нас бесполыми делает. Велес. И возьмите с рук его, с рук Велеса, хлебушек или еще еду какую-то, может быть зернышко, и съешьте ее. Съешьте ее, его, или хлеб, или зернышко. С другой руки возьмите ленточку. Ленточка как благословление. На птичку нам завязывает, на нас птиц вешает. Дедушка Велес. Ленточкой этой мы идем, летим дальше. Находим воду, которая около дерева нашего. Около дерева нашего изливается. Это наша вода, женские знания, женская сила. Просто так пройти нельзя. Стоит дед там, около этой воды. Дед-хранитель женщин нечестных, манипулятивных к воде не пускает. Он может быть вороном у вас. Надо сказать ему, для чего мне нужны родовые женские знания. Ру, чарабу, чайрабу, чайрнабу. Кай.
Кого-то под землю затягивает, значит там вода. Кого-то здесь оставляет. Дает он вам чарку, этот дед. Наполнить вы должны ее. Только не наполнить этой водой, а что-то положить в нее. Чарку или чашку. Чарку пустить по воде. Вода черная, вода марная. Мара, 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 ма, мара, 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 ма. Мара, мара, ма, мара, мара, ма. Первым делом в воду волосы свои опустите. Косу свою опустите. Волосы, косы, как водоросли, слышат язык воды. Теперь, Матерь, спросите разрешения, могу ли войти, могу ли матку свою прочистить, могу ли тело свое наполнить, могу ли тело свое вычистить. Дайте в дар самое дорогое, то, что считаете самым ценным. Очищение марной водой. Вода правды, вода истины, без подвоха. Кого пустила, входите, пейте воду. Чарка ваша к вам вернулась на разрешение пить. Пейте воду, кто-то стань водой, кто-то стань рыбой и поплавай. Выпили воду, стали русальей или рыбой. Плывем и пьем. Плывем и пьем. Плывем и пьем. Кто-то идет по дереву зверем. Пейте воду и вырыгивайте тяжелую старую воду. Освобождаемся камнями или как старой чешуей, идущей на дно воды, на дно марной реки. От старых эмоций, от старых чувств, от старой пустоты. Матерь Мара, дай покровительство в чаровничестве. Возьми от меня любовь и чистое намерение. Я знаю о злоупотреблении, магии, женской силы и манипуляции, знаю о наказании. Знаю, что могу остаться в корнях рода долго. И не поднимусь к ладе. Пейте воду. Старые волосы могут вылезти, как бы посидеть, посереть. Могут вылезти как бы старые волосы с вашей головы. В зависимости от пустых принципов, у вас их либо много, либо мало. От пустоты женского эгоизма. На их местах быстро растут плотные волосы, тяжелые волосы. Знание о хранении, применении, что нельзя делать, применение родовых знаний, особенно женской силы поднявшейся. Дошли, доплыли. Выходите и выходи из воды, отряхивайся. Смотри, камень большой стоит. Бог Азем, богиня Сумерла. Наша страсть, наша женская сила.
Богиня Сумер Лаксимарглу нас приведет. Азем дед, знание земли, оберег земли. Велес оберегает лес, Озем оберегает землю. Азем удар. Просто как принятие. Мать Сумерла, прими страсть мою, прими любовь мою, прими притяжение мое, прими оплодотворение мое. Дай взамен здоровья мне, защиты моей половой системы, матки моей, всех яичников и всего женского моего таза. Огонь мой пусти в желудок мой, живот мой, и дальше до грудины, выше до плеч подними. Подай мне знания, как мне чисто любовью с мужем заниматься, как не манипулировать и не понижать мне интимные отношения, как пожигать мне свои внутренние привязки и погрешности с предыдущими мужчинами, созданные, сделанные по незнанию моему. Любовь, огонь. Любовь, дары, ценности, опыт всех мужчин отдайте, если у кого есть. Ну, в общем, вот. И возьмите чистый огонь. Помещайте в пупок. Он же будет разливаться и вниз, и вверх. Возьмите опоясывание, если все сделали, прожгли это, защита от похоти. Если с сексом, как говорится, не манипулируете, значит, разрешение на посох взять. Если манипулировать, как бы манипулируете, еще программы остались, значит, ой, не посох, а пояс, да. Значит, пояс будет вам руки жечь. Если зажимаете себе половую силу, значит, пояс будет ледяной для вас. Ледяной и тяжелый. То есть себе плодородие, женскую силу земли не принимаете. Земли и огня. Значит, блоки либо возраста, либо системы, либо еще чего. Соответственно, если либо то, либо другое, дайте дар, Сумерла, и просьба в то, чтобы научи меня. Посвящение ей пищи 7 дней. Шазима Симаргла, 7 число очищения. 8 созидание, 9 перерождения. Сумерла, поднимаем Семаргл. Внутри камня стоит Сумерла, внутри Сумерлы горит огонь, внутри нас находится огонь, с живота поднимаем выше. Мать Сумерла, брат Семаргл, доведи меня до Лады. До грудины огонь поднимаем через любовь. Если кто-то коптится, коптитесь. Любовь Семарглу, как мужчине, любовь с груди. Семаргла кормим любовью с грудью кормим, молоком грудным. Как мужа должны кормить, так же, как сына в определенный момент. Мужа кормим плодородием матки, любовью с груди, нектаром изо рта, ясновидением с глаз и разумом из лба.
чувствованием из пупка. С мужем должно быть единочувствие. Да, с пупком сложнее пока. Потому что там очень много страхов и понижений и привязок. Семаргл, семаргл. Кормим грудью семаргла молоком. Заодно все блоки, если там энергия застряла, выливаем все. Если тяжелая вода из какой груди идет, в огне прожигается. Если с правой груди чистая, с обоих грудей должна река идти. С левой груди у нас живая вода, с правой, как бы вода очищающая, с правой груди живая вода, наполняющая. Ребенка, чтобы вылечить, больше с левой груди нужно кормить, при условии, что она у нас чистая. Чтобы силу ему дать, с правой груди кормление больше. То есть молоко с левой и с правой груди разные особенности имеет. Лада, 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 лада. Поднимаем, поднимаем любовь и огонь выше, на горле прожигаем, выкрикиваем, если зубы трещат, невысказанные слова. Усильте дыхание, дышите, дышите больше грудью. Дышите больше грудью, машите руками, машите крыльями. Выходим в лебедя. Лада, лебедь. Выходим в лебедя. Машите крыльями, дышите воздухом, пробуждаем внутренний ветер у нас, внутреннюю прану у нас. Через огонь выходим в ветер. Машите крыльями, дышите. Выпрямляйтесь. Грудь выпрямляйтесь, чтобы больше могло воздуха войти. Если кто-то задыхается, срывайте с шеи веревки, выжигайте веревки в шее, выпускайте мертвых птиц из грудины, выпускайте, они прям так и будут мертвые вылетать, падать. Много, грудина в городе забивается, и вообще не умеем мы. Выпускайте боль мертвыми голубями. Хорошо. Матерь Лада, у нас 3 ипостаси. Это Леля, это Карна, это Лада. Карна, она ж перуница. Карна, левая грудь Леля, правая грудь перуница, середина Матерь Сва, на горло выход в Ладу потихоньку, но она единяет в себе. Сва Слава вместе со мной на вдох-выдох будем прожигать горловые блоки. Сва Слава, огонь поднимаем наверх, прожигаем от семаргла. Еще раз. Сва Слава, еще раз. Сва Слава, еще раз. Сва Слава, еще раз. Сва Слава, еще раз.
Сва, слава, еще раз. Сва, слава, я орлица, я перуница, я жар-птица. Хорошо. Дымом пускай выходит у вас чуждая. Карна. Хорс, вдох-выдох. Хорс. Грудину прожигаем, еще раз. Хорс. 2 раза пока достаточно. Вынимаем холодный камень из грудины. Отдавайте земле, как знания, которые застряли у нас. Огонь дальше. Огнем грудь напитываем. Огненная вода. Не забываем. В огонь. Переходное состояние. На Украине сохранилось это слово. Переходное состояние огня и воды. Симаргал, единение огня и воды. Они переливаются постоянно, огонь с водой. Имеют все цвета. Огонь наверх, любовь. И вода Мары. Вспоминаем вода Мары, которую пили. Вот они пошли крутиться. Наполняйте все тело. Вот, пошло вытеснение из позвоночника. Не забудьте про крестец. Очищаем чакру. Магуш, слава, Магуш, слава. Извините. Рада. У кого-то огонь может быть холодным, как вода. Это нормально. Они крутятся, огонь и вода одно целое. Как 2 змейки крутятся. Вспомните образ, символ медицины. 2 змеи, обвивающие чашу. Это вот две силы огонь и вода. Символ взятый, обвивающие чашу груди. И наполняющий ее водой и огнем. И там огонь с водой смешивается. Выход в прану. Кому надо, если возьмите, откашляйтесь, отрыгайтесь. Горло чистится у нас сейчас. Про любовь не забываем, а то прожигать будет просто. Да, любовь любой богине. Обращайтесь за помощью к Маре, к Макоши, к Бабе Яге, к Ладе. Богиня-покровитель. Чувствуйте, кто вам ближе всего, кто вам помогает. Стрим Боже, стрим Боже, стрим. Выход на Майю, стрим Боже, стрим Боже, стриба, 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 стриба. Закручиваем спираль. Стриба, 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 стриба. Мысленно будто танцуем. Стриба, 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 стриба. Любовь наверх, к горлу. Стриба, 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 стриба.
Моя дождь Бог, моя дождь Бог, моя стриба, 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 любовь стрибогу, любовь стрибе. Пускай уже хорошие птицы полетят из груди. Стриба, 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 стриба. Пускай синицы у вас из груди полетят. Стриба, стриба, стриба. И как бы пейте, ешьте и вдыхайте одновременно воздух. Сначала птицы отдаем. Стриба, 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 стриба. До горла подняли, огонь у нас преобразовался в светло-розовый цвет, он легкий. Теперь что-то, как перо, шепчет, что-то, как перо, щекочет вам горло. Стриба, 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 стриба. Если почуяли металлический ошейник, снимайте его. Расстегивайте и снимайте. Стриба, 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 любовь. Любовью лечим горло. Стриба, стриба, моя, моя. Дошли до звука. Моя, стриба, стриба, моя. Матерь моя, наймягай, Матерь моя, наймагай, Матерь моя, наймягай. Наймягай, как намах. Любовь своему горлу. Про горло забываем обычно. Любовь к горлу. У нас там с вами проходит нектар. Любовь к горлу. Нектар идет к рту. Вспомним, как матерь Тара вылечила Рудру, по сути, Перуна своим нектаром. Синий огонь меняется в цвете, до горла розовый, дальше преобразовывается фиолетовый, синий, может быть зеленый у кого-то. И идет до горла. Горло, рот влажный и сладкий. Дождь Бог Тарх, дождь Бог Тарх, тара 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 тара. Дождь Бог Тарх, дождь Бог Тарх, тара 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 тара. Синий огонь, дашь Богу, синий огонь идет в лоб, пока доходит до цвета любовь, дашь Богу Тарху, принимаем в себя, как сладкую сурью пьем, сладкую сурью пьем, и напиваем все тело и сладкой сурьей наполняем. Любовь, дашь Богу, это мужчина-друг, это мужчина близкий нам по духу, не даже по душе, мужчина близкий по душе, по духу дальше пойдем. Мужчина-друг, мужчина близкий нам по духу. Даем ему вдохновение, даем ему творчество, даем ему радость творения. Радость творения чуть выше, но близко, творчество. Обнимите.
Велес – отец, Перун – наставник, Дашбух – друг. Ну, Велес все-таки дед, конечно. Велес – дед, Перун – отец, да. Дашбух – друг. Да, дедушка и бабушка тоже в семье должны быть. Мы про это уже забыли совсем. Этого понятия практически уже нет. Мудрость, означающая. Тара-тара. Дальше. Крим, хрим, дождь, бух, лада, трим, трим. Вспомнили про Сурью, наполнили все тело, с горла выше через нос, нюх. Втянули вкус старый, запах листьев зеленых. Нюх — это тара, запах листьев зеленых, и выше в лоб пошли. Здесь творение, здесь тара, здесь тарх, здесь покой ума, холодный огонь. Таре – благодарность, разум, знание, любовь покоя ума, как бы сладость в уме, легкие, теплые слезы радости, покой, спокойствие. Здесь же близко тоже перуница, но здесь уже перуница как шлем перуницы. Покой ума, холодный синий огонь. Горло, рот зеленый, запах листьев зеленый. Нос. Любовь, дар таре. Любовь, дар тарху. Тарх, защита земли. Тянет выше до родника. Сварок у нас сейчас с матерью Сва тоже ближе. И к грудине, и к рту, что ли, получается. Рада, тара. Из холодного огня, спокойного огня. Он должен быть у вас вот холодным, но ощущение должно быть вот радости все равно. То есть это холодное, знаете, вот такое охлаждение после жары. То есть, говорят, ум должен быть холодный. Вот это спокойный ум. И дальше, когда вы закрываете глаза и как бы летаете, видите природу. Ясновидение, третий глаз. От него проходим к роднику. Белый огонь. Белый огонь и лед одновременно. Переходные состояния, которых мы практически не знаем. Лечение огнем, лечение водой, лечение водом и льдом. И как цветок. Родник. Но в то же время у нас с вами есть шлем перуницы. Поэтому наш родник защищен.
Пускай погорит из родника белый огонь. Вышень, вышня, вышень, вышня, вышень, вышня. Белая водичка, белый нектар. Сварог, матерь сва, триглав. Сварог, матерь сва. Рутрадам, рутрадам. Выход в 3 точки. И через бутон к единой точке, ко Всевышнему. Там просто радуга. Радуга огня. После белого огня у нас с вами становится радуга. Наш с вами бутон. Ладно, оставьте пока просто бутон. Дальше тяжелее вам. Чакр у нас немножко побольше. Дошли до родника, останемся там. Родник — это триглав или руна Альгис. Там же и защита. Поэтому у воинов на концах. И, кстати, у многих церквей сейчас типа маковки такой. На концах имеется в виду шлемов. Это наш посыл ко Всевышнему. То есть триглав через 3 богов наших покровителей, посыл ко Всевышнему. Оттуда, естественно, идет луч ко Всевышнему. Теперь вы можете ощутить общий, как вихрь, закрутка в одну сторону. То есть это крутится вот наш с вами лепесток. И это вот и можете ощутить около себя шатер. Лепесток белый, да, то есть вершина нашего с вами купола, где родник, там у нас такой бутон белого цвета. Он крутится. Либо лотос, ну вот как угодно в индийской традиции. Вот. Теперь он крутится, и общее пространство наше, яйца тоже в виде шатра, мы внутри его находимся, тоже как прокручивается. Через лепесток за покровительством также можем обращаться к любому богу в служении. Ой, лепесток, бутон, я все его лепесток называю. Таким образом, служение и наш с вами шатер будет окрашиваться в определенный цвет. Перуну синий, Велесу коричневый, матери ради розовый, Пладе, простите, Семарглу, соответственно. Ну, Семаргл у него 3 цвета, у него красный, светло-светло-желтый и оранжевый. Это если наверху, ближе к матери Сва. Огонь на каждом уровне свой ходит. Перуница Тутара зеленый, Майя светло-алый,
Мара фиолет. Сварог, матерь Сва золотой. Род Рада, тоже там 3 оттенка. Синий, алый и зеленый. Арий, воинское проявление Всевышнего, такой серебристо-белый. Какие цвета не назвала, каких богов не назвала. Ну, в общем, несколько богов и есть, которые имеют в себе 3 цвета. Также купол переливается. Есть, конечно, коричневый. Но опять же, если вы обращаетесь не только к Бабе-Яге, но и ко всем ее 3 ипостасям, то будет 3 цвета. Коричневый, красный и синий. Да. Такой небесный цвет. Синий-зеленый, если честно. Потому что там еще вилла. Возьмите себе служение. То есть у вас вот, когда вы берете служение, то это вот как сверху на вас, ну, сложное служение. Просите покровительства пары богов, которые вот сейчас вам ближе. Почувствуйте через мать, через богиню. И вам на бутон сверху как покрывало такое опускается. То есть это вот покровительство пары богов. И ваш лепесток, он как бы защищается и становится как вот уже как наконечник. Защита этой чакры. Типа шпиля, что ли, небольшого. Вот. Но это вот уже надо над покрывалом. Все. Смотрите, купол свой. То есть его превращайте как раз в одежду. Только у нас еще появился не просто капюшон, но и у нас с вами появился такой шлем, который накрывается, да, плащом. То есть это защита наших чакр головы, чар. Как это называется по-другому? Ну, давайте чакр, ладно. То, что крутится. Вот. И, собственно говоря, возникли служения. С служения, любое свое дело, любой свой день, естественно, пищу посвящайте богине, да, и Богу. Преобразовываемся в плащ. Можете как бы попробовать уменьшиться в размерах, но вроде не хочется. Пока хочется так остаться. Можно поблагодарить богов ваших покровителей, род, вышних богов, к которым мы обращались. Но вот хочется пока вот в этом вот шатре поспать. Просто отключиться, поспать. Вот у вас сейчас внутри пришла, как бы вы вспомнили то именно чувственное физическое ощущение, как бы когда вот общение с богинями, что ли. Вот. А здесь же мы с вами прочувствовали ощущение наслаждения. Либо вспомнили, либо почувствовали. То есть своеобразная тантра у нас с вами получилась. Собираемся, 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 собираемся. То есть как бы вот этой юлой просто немножко скручиваемся. Вот. Либо пока так оставьте, просто вот внутри этого плаща впитывайте эту информацию. У вас сейчас есть связь с Землей. Токи проходят по телу. Можно побыть в этом состоянии. Очень хорошо поспать. Где-то вот минут 50-40.